Добро пожаловать. Уделив всего 10 минут, вы сможете быстро и подробно познакомиться с компанией Telexfree, узнать, почему с ней выгодно сотрудничать и как с компанией может зарабатывать каждый. Компания Telex free была основана 12 декабря 2002 года в США. Директор и основатель известный бизнесмен мистер Джеймс Мэрил. В 2012 году компания внедрила для продвижения своего продукта маркетинг, включающий в себя поощряемую систему рекомендаций, и вышла на рынок Бразилии. Быстро завоевав Латинскую Америку в начале 2013 года, начала активно развиваться и осваивать новые рынки по всему миру. Продукт компании Telex 99 – это связь, дающая возможность звонить без роуминга в 45 стран мира на любые мобильные и стационарные телефоны с любого телефона, не меняя оператора и сим-карты, используя интернет или без него, благодаря колл-центрам. Без интернета вы можете разговаривать 3000 минут в месяц, а при наличии интернета вам доступна безлимитная связь на любые телефоны в любую точку мира. Компания стопроцентно легальная, зарегистрирована в США и Бразилии, платит налоги и открыто ведет свой бизнес. Имеет официальный статус и занимает высокое место в рейтинге компаний. Телексфри инвестирует прибыль в реальный сектор экономики. В мае 2013 года компания Телексфри приобрела одну из самых крупных телекоммуникационных компаний Южной Америки. Компания Vox Brass теперь дочернее предприятие Телексфри. Это кабельное телевидение, интернет и телефонная связь. Телексфри не просто MLM-компания, а мощный, быстро растущий телекоммуникационный игрок на мировом рынке. Также компания Телексфри заключила договор о партнерстве с международной сетью отелей Best Western, которая планирует построить и реконструировать 500 отелей в Бразилии к началу Олимпийских игр в Рио-де-Жанейро в 2016 году. Начиная с октября 2013 года промоутеры компании Телексфри смогут покупать доли в этом бизнесе, с которых они будут получать доход в течение 11 лет. Возможности, которые предлагает компания своим промоутерам, заключаются в использовании ей многоуровневого сетевого маркетинга. Работа компании Телексфри ведется исключительно через интернет. За размещение уже готовых объявлений о своем продукте компания выплачивает вознаграждения, предусмотренные ее маркетинг-планом. Давайте рассмотрим их по порядку. Компания TelexFree предлагает два вида заработка. Первый это пассивный заработок. Он включает в себя размещение рекламы и не требует никаких личных приглашений. Второй – это командный заработок, который позволяет создавать многоуровневую структуру, дающую максимальный доход, согласно партнерской программе компании. Рассмотрим пассивный заработок. Если вы решили стать промоутером компании, то вам необходимо ежедневно размещать готовые объявления в вашем бэк-офисе на сайте компании. То есть сделать это 7 дней в неделю. Процесс подачи объявлений очень прост и занимает всего пару минут в день. Чтобы войти в этот бизнес и начать получать стабильный доход, компания предлагает вам две возможности. Первая возможность это пакет Ad Central центр размещения рекламы. Вторая это пакет Ad Central Family, который включает один главный центр размещения рекламы и четыре дополнительных. Первый вариант заключается в покупке пакета AdCentral, годовой контракт которого составляет 289 долларов плюс 50 долларов за партнерство. При этом вам нужно будет размещать всего одно объявление каждый день. При соблюдении условий размещения одного объявления в день в течение недели, компания в качестве оплаты за работу выдает вам один пакет связи Виоп телефонии TelexFree 99, что является продуктом компании, стоимость которого 49 долларов 90 центов. С этим пакетом вы можете сделать две вещи продать пакет человеку, которому интересна услуга международной связи. При этом вы получите 44 доллара 90 центов. Либо вы можете продать этот пакет по оптовой цене 20 долларов обратно в компанию. То есть компания обязуется выкупить у вас эту связь за 20 долларов в любой момент, когда вы этого захотите. Благодаря такой форме сотрудничества ваш минимальный доход в месяц будет составлять 80 долларов в первом варианте личного дохода без приглашений. Второй вариант заключается в покупке от Central Family, годовой контракт которого составляет 1375 долларов плюс 50 долларов контракт за партнерство. При этом вам необходимо будет размещать всего лишь 5 объявлений в день. При соблюдении условий размещения пяти объявлений в день в течение недели компания в качестве оплаты за работу выдает вам 5 пакетов связи ВИОП-телефонии TelexFree 99 на сумму 249 долларов 50 центов. С этими пакетами связи вы также можете сделать две вещи. Продать их людям, которым интересна услуга связи Фри При этом вы получите 224 доллара 50 центов. Либо вы можете продать их по оптовой цене обратно в компанию, получив за это 100 долларов. Таким образом, ваш минимальный доход с одного пакета от Central Family будет составлять минимум 400 долларов в месяц. Во втором варианте личного дохода без приглашений. Увеличивать свой доход вы можете, покупая новые рекламные центры. Мы рассмотрели вариант получения дохода в компании без приглашений и продаж. Теперь давайте рассмотрим второй вид заработка в компании. Это доходы от построения вашей структуры. Если вы решили строить структуру, то вам необходимо приглашать людей. Это нужно делать по определенным правилам, расставляя их влево и вправо и формируя таким образом бинарную структуру. Рассмотрим все виды вознаграждения по порядку. Первый вид дохода за личные приглашения. Итак. Если новый вами приглашенный партнер заходит в проект, приобретая пакет за 339 долларов, вы получаете едино разовое вознаграждение от компании – 20 долларов. Но если вы пригласили человека, и он приобрел пакет 1425 долларов, то компания выплачивает вам вознаграждение уже 100 долларов. Так выглядит первый вид дохода от команды. Второй вид дохода называется бинарный доход, где вы будете зарабатывать от пар в бинарной структуре. Когда вы начнете создавать свою команду, вам необходимо разместить одного человека влево и одного человека вправо. Эти люди будут вашими квалификационными партнерами. Квалификация необходима, чтобы получить все бонусы. С квалификационных партнеров бинарный бонус не выплачивается, но все люди, которые попадают ниже ваших квалификационных партнеров, формируют так называемые пары. То есть как только в каждый из ног появились по одному партнеру, который купили рекламный центр за 339 долларов, у вас образовалась одна пара, за которую компания выплачивает вам 20 долларов. В случае, если в каждой ноге образовалась по одному партнеру, купившему пакет за 1425 долларов, вознаграждение составит 100 долларов. Сумма выплат в день за все пары, купившие рекламные центры, ограничена выплатой в 15 360 долларов в день. Если количество пар в день превышено, то они не сгорают, а переносятся на следующий день. Очень важно то, что бонус по парам выплачивается до бесконечности, что со временем приносит очень ощутимый доход. Подобные пары могут образовываться в структуре в результате трех действий. Давайте рассмотрим их подробней. Первое – это прямые партнеры, то есть лично ваши приглашенные люди, которые строят вашу команду. Второе – это когда вы пригласили нового партнера, а он, в свою очередь, приглашает следующего. И третий вариант – когда ваш спонсор приглашает вас и кого-нибудь еще, выполняя тем самым квалификацию – вы, в свою очередь, приглашаете первого человека, который становится под вами в структуре. Но за это время ваш спонсор приглашает еще одного партнера, который переливом может оказаться под вами, тем самым пополняя вашу бинарную структуру. В процессе всех этих действий образуются пары, с которых вы будете получать этот вид дохода. Следующий вид дохода называется комиссионные с продаж. Если кто-нибудь приобретает услуги ВИОП-телефонии через вашу реферальную ссылку в интернете, то вы получаете 10% от стоимости пакета связи, что равняется 4 доллара 99 центов. А если кто-либо приобретает связь в вашей структуре до пятого поколения, то вы получаете 99 центов за каждый приобретенный пакет. Пятый вид дохода называется доход с объявлений ваших структур. Это также один из самых интересных и доходных бонусов от компании. По этому виду дохода вы будете получать со всей вашей структуры до шестого уровня за размещение объявлений в интернете. То есть за всех партнеров, которых пригласили вы, и за партнеров, приглашенных вашими партнерами до шестого поколения, компания будет выплачивать вам 2% от всех их вознаграждений за рекламирование продукта Telex Free 99. Другими словами, со всего объема выплат под вами вы получаете 2% каждую неделю. Мы рассмотрели все основные виды вознаграждений. Все это дает возможность зарабатывать и строить перспективный и быстро растущий бизнес вместе с компанией. Вы можете создать надежный источник пассивного дохода. Уже больше 40 партнеров стали долларовыми миллионерами в странах Латинской Америки вместе с компанией TelexFree меньше, чем за год. Начинайте строить свой бизнес прямо сейчас.